Футурама. Скажите родителям, что это образовательная передача. Футурама представляет Дикая вселенная Омикрона. Данная планета — обычное болото, более известное как Земля. Из всех созданий на Земле ни у кого нет более захватывающего жизненного цикла, чем у бесстрашного лосося. Все начинается в холодном пресноводном протоке, где выводится икра. Нового детеныша называют фрай. После 3 лет в протоке молодые лососи готовы для трудного путешествия к океану. Путешествие будет опасным, и выживет в нем только 3 из 10. А давайте соберемся в группы по 10. Один же в поле не воин. Впереди опасность. Водопад с порогами и уступами. По крайней мере, 6 из 10 все еще живы. 5 из 10 тоже неплохо. Ага. И лососи добираются до океана. О, привет. А ты кто? Я лосось. Я бы хотел спариться с тобой через пару лет, когда мы будем половозрелыми. Мне нравится. Ух ты, кто это у нас такой? Я лосось, а ты? Я тоже лосось. Увидимся во время нереста. Не, спасибо. Я уже нашла себе пару. Достигнув зрелости, настает время идти на нерест. Так начинается тысячемильное приключение обратно к протоку, в котором они родились. Ученые не уверены, но вроде как лосось ориентируется по памяти, обонянию или путем обнаружения изменения в магнитном поле Земли. Ну, вот и он. Дом, проточный дом. Я родилась в другом протоке. Так ты из соседнего протока? Я тоже. Стремление к нересту неумолимо тянет лосося к месту его рождения. Дурацкое тело! Почему ты не плывешь в другой проток? Прощай. Было здорово взрослеть с тобой, но в данный момент в моем жизненном цикле мне нужен самец, с которым я могла бы спариваться. Ну же, солененькая, пришло время для разврата, придуманного природой. Нет! Ну, попробую. Не получится! Не получится! В конце опасного путешествия лосось входит в заключительную фазу своего жизненного цикла. Самка мечет икру, а самец ее оплодотворяет. Я больше их не вижу, а вдруг они спариваются? Кого это волнует? Выпускай уже свою молоку. Скажи моим отпрыскам, что я любил себя. О да! Метай кружочки! А теперь отойди в сторонку. Пришло время моих плохишей. Я иду, милая! Помогите, рыбья полиция! 2 лосося на обед? А чё? Сейчас же нерест. С меня хватит! На этот раз зимовать будем в разных берлогах. Любимая! Ты справился. Ты переборол инстинкт лосося и оставил свой родной проток ради меня. Что ж, мы уплыли, но потом вернулись. Это была интересная жизнь. Вот так бесконечный жизненный круг подходит к концу. Черепаха с острова Пинта. Автор Майкл Сайкин. Изолированные Галапагосские острова. Потрясающее зрелище эволюции. Родина множества видов, которых нет больше нигде. Из всех галапагосских обитателей самое редкое и печальное существо — это черепаха с острова Пинта. Известна только одна живая особь. Это одинокий Хьюберт. Эй, а тебе станет легче, если мы почистим тебя от паразитов? Станет! Ну ладно. Ну как, Хьюберт, тебе легче? Сегодня все бесполезно. Мой вид давно вымер. Я не видел самки моего вида больше 100 лет. Где-то должна быть черепашка, ждущая тебя, Хьюберт. Как насчет нее? Эй, красавчик, у меня лишай, который пора бы вылезать. Ты спятила! Она совершенно другого подвида. А ты когда-нибудь встречал самку черепахи того же подвида, что и ты? Когда я был молодой 50-летней черепахой, я встретил горячую панцирную малышку под деревом Пало-Санто на дальнем конце острова. Так давайте найдем ее! Мне не преодолеть такого длинного пути. Это же всего лишь 100 футов! Я не справлюсь. Погнали уже! Берегись!
Он хочет нас съесть. У галапагосских черепах нет естественных врагов. Это так увлекательно. 18 месяцев спустя. Никогда не думал, что снова увижу это дерево. Спасибо, что был со мной, Фрай. Ну и где ваша леди-черепаха, Хьюберт? Погодите, вот же она. О, моя дорогая. Может, скажем ему? Не, сделаю вот так. И понеслась. Какого тропического черта ты вытворяешь? Кто эта твердопанцирная шлюха? Я убью ее! Подожди, я все объясню. Я раскалю панцирь этой потаскухи. Да, уноси свои ноги. У тебя всегда была горячая кровь, Латина. Итак, шея, тук-тук, лезу и... Мы снова в деле. А эти стоны, слушать их, это нормально? Конечно, просто делай вид, что их не замечаешь. Ну что, на этом все? Подожди-ка секундочку. Погодите, а вы за потомством не собираетесь присматривать? Свою миссию я выполнил. Род продолжен. Хорошая работа! Это точно! Таким образом, выживание черепах с острова Пинта гарантировано. А далее уморительные проделки морского слона. Из всех зрелищ в природе мало что может сравниться с брачным ритуалом морского слона. Огромные неуклюжие самцы защищают свои лежбища, чтобы не дать соперникам доступ к местам для размножения. Так же, как и в человеческом обществе. Только самые большие и противные самцы имеют шансы на спаривание. У доминирующего самца, или пляжного босса, в гареме насчитывается до 50 самок. Так, гарем, давайте займемся этим. Забирайтесь всей кучей на меня. Пока пляжный босс наслаждается победными трофеями, самцы меньших размеров грустят на окраине колонии из-за неспособности завести свой гарем по причине старости или по другим причинам. Так нечестно. Этот раздутый Казанова получает всех самок. Пошли вон, неудачники! Держитесь подальше от моих сучек! Ты просто гигантский кусок жира! У тебя хоть задница-то есть? Да я на 40% задница! Не имея надежды победить пляжного босса, некоторые так называемые проворные самцы решаются на риск попытаться спариться с одной из самок, пока пляжный босс спит или отвлечется. Ну что, кто в этом сезоне готов стать проворным самцом? Сейчас я уже для этого староват, но раньше я был довольно проворным. Как ты это делал? Я пробирался к своей любимой и угощал ее романтическим ужином. Поиски еды приводят морских слонов в такие глубины, которые другим млекопитающим не достичь. В этой кромешной бездне жизнь приобретает самые причудливые и ужасающие формы. Убить всех пингвинов. Да что с тобой такое? Ты раздавил семерых наших детенышей! Фигня, можем наплодить еще. Пока пляжный босс занят, проворный самец делает свой ход. А ты кто? Я люблю тебя. Вот, я кое-что тебе принес. Самка дает понять, что она готова с помощью тонкого намека. Хочу это сделать. Проворный самец, да? Я, кажется, предупреждал вас. О, боженьки! Что ж, неплохая попытка. Жаль, что тебе не удалось спариться. Но мы можем поиграть в пляжные игры. Нет, мы бета-самцы достойны лучшего. Сэр, я вызываю вас на дуэль за контроль над пляжем. Ладно, давай подеремся. Ну все, с меня хватит, мистер чокнутый. Бой длится несколько часов, пока оба самца не устанут или не убьют друг друга. Остановись! Он умер еще вчера! Что? Он умер? Ух ты, я могу убивать даже во сне. Что ж, угроза господства пляжного босса устранена. Порядок восстановлен еще на год. Новый год, новые детеныши, рожденные от меня, пляжного босса.